Здравствуйте, дорогие ребята! Сегодня урок русского языка и литературы в 5 классе. Проведу его я, Жетесова Гульзада Тулебаевна. Мы продолжаем раздел «Ценности, дружба и любовь». Чтобы определить тему, ребята, я хочу, чтобы вы посмотрели этот видеоролик. Ребята, вы молодцы, вы догадались. Сегодняшняя наша тема «Учимся дружить». Грамматическая тема «Окончание и основа». Соответственно, ребята, я хочу вам прочитать стихотворение Плетсковского. «Не стой в стороне равнодушно, когда у кого-то беда. Рвануться на выручку нужно в любую минуту всегда». Цели урока – научиться понимать основное содержание произведений, определять тему, формулировать вопросы по содержанию текста, научиться выделять в словах окончание и основу. Соответственно, критерием успеха у нас есть дескрипторы. Понимает основное содержание текста – 1 балл, определяет тему – 1 балл, формулирует вопросы – 3 балла, выделяет в словах окончание – 5 баллов. Всего вы должны набрать 10 баллов, ребята. Чтобы познакомиться с грамматической темой, ребята, вы должны просмотреть это видео. Что такое окончание? Роса, утро краса. Без росы и трава не растет. Земля пьет воду, а трава росу. Утром лес росой умывается. Выделенные слова – это формы слова «роса». Обратите внимание, какая часть слова при изменении формы менялась. При этом лексическое значение слова осталось прежним. Эта изменяемая часть слова называется окончанием. Прочитайте предложение. Что нужно сделать, чтобы слова в предложениях были связаны по смыслу? Надо изменить форму слова. При этом изменилось окончание. Дождь, дожде, дождю. Значит, окончание служит для связи слов в предложении. Окончание – это изменяемая часть слова, которая образует форму слова и служит для связи слов в предложении и словосочетании. Итак, ребята, обратите на слова. Дружба, окончание «а». Дружбы, окончание «ы». Дружбе, окончание «е». Чтобы обозначить окончание, надо изменить слово. Изменяющаяся часть слова – это есть окончание. Неизменяющаяся часть – это основа. Если при изменении слова в какой-то форме окончание выпадает, то говорят, что окончание в ней нулевое. Например, я люблю читать книги. Окончание «и». У меня нет книг. Нулевое окончание. Первое задание. Спишите, обозначая окончание и основу в словах, укажите существительное с нулевым окончанием.
Ребята, проверьте себя. Друг, нулевое окончание. Подруга, окончание А. Счастье, окончание Е. Улыбка, окончание А. Дом, нулевое окончание. Второе задание. Прочитайте стихотворение Бичуриной, определите тему, сформулируйте 3 вопроса по содержанию текста. Чей гриб? На лесной опушке ссорились подружки, за грибами пошли, лишь один гриб нашли. Чей же гриб? Как им быть? Как грибок поделить? Говорит одна: он мой, я возьму его домой. Отвечает ей другая: ой, ты хитрая какая, лучше я его возьму, своей маме отнесу. Долго спорили они, поделить гриб не могли. Смотрит она веточки, сидит мама белочка. Рядышком бельчата, веселые ребята. Удивились девочки, улыбнулись белочке. Сразу спор они решили, грибок белке подарили. Помахали ей рукой и отправились домой. Очень рада белочка, ах, какие девочки, свою дружбу сохранили и бельчат накормили. Проверим себя. Тема стихотворения: что лучше может быть дружбы? Сумейте ее сохранить, и ссориться не нужно, когда можно всех любить. Вопросы. Что нашли девочки? Девочки нашли один гриб. Кому подарили гриб подружки? Они подарили гриб белке. Они сохранили дружбу? Да, они сохранили дружбу и бельчат накормили. Третье задание. От каких слов образованы слова лесной, белочка? Найдите в тексте слова, соответствующие схемам. Ребята, проверьте себя. Слова лесной образованы от слова лес, белочка от слова белка. Схеме соответствует основа и окончание «ой» – слово «лесной», основа и окончание «ая» – слово «хитрая», основа и окончание «е» – слово «белочки», основа и окончание «ые» – «веселые», основа и окончание «у» – «дружбу», основа и нулевое окончание – «бельчат», основа и окончание «а» – «ребята», основа и нулевое окончание – «гриб». Ребята, вы сегодня славно поработали. Чему вы сегодня научились? Вы научились понимать основное содержание произведений, определять тему, формулировать вопросы по содержанию текста, научились выделять в словах окончание и основу. До свидания, ребята!